Друзья, я решил приготовить себе народное средство от простуды и кашля. Это средство, где всего два ингредиента: молоко и инжир. В общем, что мы будем делать? Нам нужен сушеный инжир, желательно натуральный. Вот у нас натуральный инжир, без обработки серы, без каких-либо добавок, сахара, и обычное молоко. Значит, берем инжир, в отдельную миску их кладем, заливаем водой. И оставляем на 20 минут. Прошло примерно 20 минут, достаем инжир, он подразмяк. Теперь нам нужно его нарезать и переложить в тарелочку, залить все горячим молоком. Далее это все у нас будет настаиваться в термосе несколько часов. И этот отвар можно есть, пить. И говорят, что он помогает. Вот я и проверю. Это инжир из нашего магазина. Артикул будет в закрепленном комментарии. Перекладываем. И заливаем предварительно подогретым вскипяченным молоком. Кто пробовал этот или подобный рецепт, поделитесь в комментариях.